Свист при торможении. Что это может быть? Ну, наиболее распространенная причина свиста — это, конечно же, непосредственно сами колодки. Свист может быть по причине того, что колодки, например, оказались некачественные или тормозные диски, и при соприкосновении этих двух элементов возникает посторонний звук. Что при этом делать? Ну, наверное, поменять либо колодки, либо диски, если вас этот звук сильно беспокоит. Вторая причина, которая может быть, это попадание каких-то посторонних предметов. Обычно это грязь, песок, металлическая стружка в трущиеся поверхности. То есть, опять же, между колодкой и диском попала вот вся эта гадость, которую я сейчас перечислил, которая создает посторонние неприятные звуки. И наиболее популярная третья причина — это износ дисков. Дело в том, что в плоскости прилегания колодки и диска, по мере того, как диск изнашивается, образуется, ну, что называется, фаска на поверхности диска, которая может задевать за колодку в самый, ну, скажем так, неподходящий момент. И будет возникать посторонний звук. Поэтому, если у вас появляется посторонний звук именно по этой причине, то кроме как заменить тормозные диски, другого варианта здесь нет. Следите за своей тормозной системой, обслуживайте ее вовремя, и для того, чтобы не пропустить другие полезные видеоролики, обязательно подпишитесь на наш канал.